Ребята, всем привет! Я только что снимала видео про The Sims 3. Оно вышло как бы на смарку. Так что я решила снять видео про Пизончика. Это моя собака, Пизончик. Вы его, наверное, глаз не видите. Он сейчас к вам подойдет, как-то живой и настоящий. Пизончик, ты меня закрываешь. Зайка, будь боже мой. Что показываешь? Зачем показываешь? Все, чтобы не мешать. Так, что мы будем делать? Мы будем сегодня показывать видео про пижончика. Показывать, в общем-то, нечего, потому что это веселая обычная собака. Я вам сейчас расскажу про него все. Его зовут Пижон. Ему 7-8 месяцев. У него нету прививок пока что. Он какой-то королевской породы. Нет, прививки были сначала самого, да? Поднимись, Пижончик, поднимись. Ты шлёх, тебя и так никто не видит. Поднимись, поднимись. Тебя же так никто не видит. Встань, вот, смотри, сядь, все, нет, сядь, все, вот так вот, в камеру. Это Парперсон Пит. Ему 7-8 месяцев. Грифончик. Зовут его Пижон. У него мама с папой. Какие-то там королевские. Какие-то там королевские, да? А вот он. Они, кстати, еще по Европе ездили, были чемпионами, заметьте. А он чемпион. То есть сейчас ест, закройте уши. Пока, конечно. Что вот это отлично? Я ничего не ела. Я его хозяйка. Быстро. Меня закрывает, зайка. Куда ты теперь? Будем за ним следить? Будем. Так, вот мой пижон. Сейчас я вам покажу, как он умеет. Уйди, боже мой. У него есть домик. Правда, он спит с нами. Сейчас покажу. Он за ушками моими гоняется. Вот и вот хатынка эта. Ему не нравятся мои ушки. Я их положила и спрятала. Я тут. Вот его домик. Он не хочет с ним спать. У него так тепло. Он там сидит днем, но не хочет там спать. Так. Он очень любит свои игрушки. Пижончик, иди сюда. Мячик, папа. И он очень наглый. И он очень мстительная собака. Если его где-то там ударишь, то он пойдет и накакает под кровать. Извиняюсь. В общем-то, совет такой. Покупайте и сразу учите эту маленькую собаку себя нормально вести. Уже первое, если вы покупаете зимой, покупайте ему пеленочки и туалет. Ой, есть туалет за 200 гривен. Что вы думаете? Писал туда только 10 раз. За все свои 7-8 месяцев. Ну что мне делать? В общем-то, порода милая. Детей любит. Что еще? Пижон, иди сюда. Куда ты спрятался? Куда ты прячешься? Что ты вот дрожишь? А? Что ты вот это вот дрожишь? Что вот дрожит тебе что там? То, что вы там сзади увидели только что там. Ой, это указательно, если что. Вот там, вот, да, видите там.
Это просто такой вот это вот Sims 3. Я играла. Так, ладно. Итак, мы с вами прощаемся и выкладываем видео на YouTube.